Инту с рабочим визитом посетили представители Министерства экономического развития Российской Федерации и Республики Коми. Специалисты объехали несколько городских объектов, побывали на головных водозаборных сооружениях, бывших шахтах Глубокая и Интинская, а также оценили ход работ строящегося завода карбидов и ферросплавов. На головных водозаборных сооружениях началось масштабное строительство водовода, которое должно улучшить качество питьевой воды. Крымской подрядной организации предстоит провести 15 километров новых труб холодного водоснабжения. До конца этого года планируется уложить трубы до котельной по улице Лермонтова в микрорайоне Восточный. Оставшиеся объемы, это примерно 11 километров, закончить уже в 2025 году. В рамках нашего контракта нам предстоит переложить 15 километров действующего водовода, то есть вдоль него построить новый, так как имеющийся водовод, он построен еще в советские времена и находится в довольно-таки плачевном состоянии. В данный момент мы находимся на водозаборе, то есть от точки начала нашего строительства. На данный момент у нас произведена расчистка, подготовка, снятие плодородного слоя, полкилометра участка. Завозится труба, которая поступает у нас с вагонов, с колес. И приступаем завтра, послезавтра к сварке. То есть тут будут лежать сваренные трубы. Ну а далее к разработке траншеи, укладке этих труб. Ну и ко всем последующим этапам работы. По обследованию, которое мы провели, износ сети очень высокий, ну 100% не скажешь, потому что такого не может быть. Очень большой износ, соответственно, сейчас давно уже, видать, назрела эта проблема, и замена трубы снизит потери воды, значительно снизит потери воды, и качество воды, которое доставляется до населения, будет намного выше. Это самое главное, потому что сейчас я уже вижу, живу здесь и вижу, какая вода из-под крана идет, и, соответственно, вода будет чище намного, и с заменой всех сетей, особенно вот этих центральных магистральных, я думаю, качество на порядок увеличится. По поводу техники, у нас завтра прибывает баржа сюда, где будет доставлена техника, установка горизонтально наклонного бурения, необходимые материалы, ну и, соответственно, инструмент. По поводу строительной техники, землеройной техники, то здесь в Инте она есть в достаточном количестве. Мы привлекаем местную технику для производства земляных работ, а уже специализированная техника придет уже завтра. Подрядной организации предстоит сделать большой объем работ. На объекте трудятся только квалифицированные специалисты. Совершенно верно. Тут необходимы профильные специалисты, которые управляют непосредственно установкой горизонтально направленного бурения. Соответственно, сварщики пластиковой трубы аттестованные обязательно. И все эти специалисты прибыли на месте и будут приступать к работе. Головные водозаборные сооружения введены в эксплуатацию на реке Большая Инта в 1956 году. В 2003 году из-за просадок вследствие шахтных выработок и русловых процессов были построены барраж и берегоукрепительные сооружения. Со временем они изрядно износились, появились значительные дефекты. Кроме того, наблюдается падение уровня воды в реке, что создает риски для надежного водоснабжения города. Требуется капитальный ремонт и строительство новой станции водоподготовки. На головных водозаборных что мы можем? Вот сама станция старая головных водозаборных сооружений. Здесь как бы у нас в рамках выделенных средств заключен муниципальный контракт на разработку ПСД на станцию водоподготовки. Это будет порядка 85 миллионов 84 900 с копейками. Которая предполагается будет установлена на территории головных водозаборных сооружений и непосредственно завязана с самими водозаборными сооружениями. Это вот где-то здесь, да? Это вот отбивали территорию, вот она, вот тут, рядом. Вот сами водозаборные, вот здесь будет водоподготовка. Также представители Министерства экономического развития Российской Федерации и Республики Коми посетили бывшие шахты Глубокая, Интинская и строящийся завод карбидов и ферросплавов. По словам заместителя генерального директора завода, в декабре будут проведены пусконаладочные работы, после чего запланирован запуск производства и выпуск первой партии карбида кальция, который может составить конкуренцию поставщикам из разных стран мира. Когда мы разговаривали с инвестором, да, Константиновым, Олег Александрович, он говорит о том, что они еще, скажем так, год назад, где-то ориентировочно, он говорил, они создали свой сайт вот этого завода. И, да, и он говорит, у нас случился аншлаг, мы отключили обратную связь.
Потому что, да, и взорвалась обратная связь, и сегодня это очень востребовано, люди ждут этой продукции, и достаточно серьезный бизнес заинтересован в данной продукции. Хочется отметить, что вот уже сегодня более 450 миллионов они вложили инвестиции в это производство. До конца года они планируют порядка 500 закрыть, в целом проект 800 миллионов, при этом хочу обратить внимание, что заходили они с проектом 320. Но, знаете, там мы когда планировали одни цифры, 320 хотели, по факту они ориентировочно готовятся выйти на 800 миллионов. На сегодняшний день трудоустроено 61 человек. И хочу подчеркнуть, практически все это, я, может, сейчас что-то поправьте, в последний раз у меня была информация, все города, да, все наши доходы, наши налоги, да, они являются резидентами арктической зоны, да. Вот, резидентами арктической зоны, НДФЛ наш, конечно, а все остальные налоги, они федеральные. Они в связи с тем, что они сидят на арктической, являются резидентами, они продлили свой проект, у них есть достаточно серьезные налоговые преференции, конечно. И вот эта сумма инвестиций, которую я вам уже сейчас озвучивала, она уже с учетом этих преференций обозначена. Комплекс мероприятий по вводу в эксплуатацию смонтированного оборудования намечен уже на конец этого года. Первая печь практически готова к запуску. По строительству много этапов, да, там есть печь, есть зона затаривания, есть зона охлаждения, то есть везде, если брать в процентном эквиваленте, везде по-разному, да, но мы стараемся к 4-му кварталу запуститься, как и обещали, то есть у нас груза идут, мы все собираем, то есть, готовимся к запуску к 4-му кварталу. По планам пока так, ничего не поменялось. Планируем производить пусконаладные работы для начала, да, то есть без них никуда не деться. Вот. Ну и в дальнейшем уже, когда проведем все пусконаладные работы, отработаем технологию, то есть с нашими сотрудниками, вот, тогда уже запустимся и будем производить, то есть карбид ферросплава. Печь, которая на данный момент установлена на заводе, способна производить 2000 тонн карбида кальция. Специалисты обустраивают пультовую, где будут работать операторы и следить за датчиками и всем процессом плавления известняка и угля. Сама печь у нас готова, так скажем, если не брать механическую часть, а чисто укладка кирпича, то у нас уже практически на 100% печь готова. У нас осталось 2 последних финишных ряда, как говорится. И дальше мы уже идем по технологической части. Это приводы электродержателей, налаживание пультовой, то есть чтобы можно было с пультовой управлять всеми процессами работы. То есть это галерея первого подъема, все конвейера, шихтоподготовка, то есть весь, как говорится, контроль. После запуска производства на заводе планируется установить еще несколько печей, более мощных, чем первая.